Привет, с вами Ремонт Эксперт. Сегодня мы в ЖК Лучи, это город Солнцево. Здесь у нас новостройка, 58 квадратных метров, двухкомнатная квартира. Мы здесь будем выполнять ремонт. Сейчас нас заказчик пригласил выполнить приемку квартиры у застройщика. Сейчас мы с вами пройдемся по квартире, посмотрим важные моменты, и вы сейчас увидите, на что стоит обращать внимание при покупке квартиры. И начнем мы с входной двери. Данная дверь идет от застройщика. Здесь один контур уплотнения. И еще проблема, которую мы обнаружили, это несоответствие отверстий на торце двери с отверстиями во входной коробке. Соответственно, здесь 99% дверей в этом ЖК имеют такую проблему. Поэтому мы советуем своим заказчикам эту дверь менять. Далее мы с вами обращаем внимание это на окна. Визуально осматриваем стеклопакет, смотрим, нет ли трещин, царапин на стекле. Внимательно осматриваем профиль, смотрим, чтобы была защитная пленка. Далее смотрим контур уплотнения, примыкание профиля со стеной. Смотрим, чтобы не было щелей, никаких не было поддувала, вот, чтобы было все пустоты корректно заполнены. Также желательно, чтобы было уплотнено монтажной пеной или двухкомпонентным герметиком. Подоконник в данном случае здесь будет меняться. Если вы не планируете менять подоконник от застройщика, хотите оставить этот, визуально осматривайте, нет ли царапин, трещин и есть ли защитная пленка. Стоит хороший профиль Рихау, стоит энергосберегающее стекло. Единственный минус, который мы увидели здесь, это то, что окна не открываются на проветривание. То есть единственное возможное открывание окна – это ручка и створка в бок. Соответственно, вторая рама аналогична. Все. Единственные варианты – это вот только такие. На проветривание эти окна не открываются. И это, в принципе, вызывает определенные неудобства. Стяжка в данной квартире выполнена по полу сухая, то есть механизированным способом, идеально ровно. Если мы говорим про стяжку от застройщика, вот, пожалуйста, правиловый уровень лежит, ни просветов, ничего, ни трещин, ни перепадов, зашлифована, шикарная стяжка. Сделана деформационная лента по периметру, чтобы сгладить все нагрузки, чтобы не появлялись дополнительные трещины. Соответственно, между стыками, между помещениями, вот коридор, кухня, как вы сейчас видите на кадре, сделан деформационный шов. Вот, пожалуйста. Особенность данной квартиры, а также всех квартир в данном жилом комплексе, это идеальные стены. Дом монолитный, монтаж стен произведен по уровню. При помощи угольника проверяем ровность углов. Вот вы сейчас видите практически 90, вот возможно где-то 91 градус. То есть это рядовая стена, не санузел, и все в идеальном состоянии. Можно сразу шпаклевать под обои, под покраску. Стены шикарные. Единственное место, где нужно уделить внимание относительно стен, это углы. Данную зону желательно протянуть под правило. Опять же, это не везде. То есть, если мы говорим про эту стену, то здесь есть определенные неровности. Здесь застройщик замазывал щели, соприкосновения плит. Этим местам нужно уделить внимание. Также и зона потолочного плинтуса, вы сейчас видите на экране, ее тоже надо будет протянуть под правило и выровнять в некоторых местах. Одна стена на кухне выбивается из всех стен. Визуально она ровна, плоскость ровная, но здесь всего, скорее всего, что при монтаже или она при монтаже что-то с ней произошло, или она была бракованная с завода. Застройщик пытался ее шлифовать, где-то удачно, где-то нет. Соответственно, нужно ее будет нам равнять или по маякам, или под правилом. Мы еще в процессе посмотрим. Но это вот стена исключения. Здесь есть два санузла, то есть это ванна и, соответственно, отдельно гостевой санузел. Одна из стен сделана из гипсоволокна на металлическом каркасе. Мы советуем ее демонтировать, построить из полноценных материалов, а именно
загребневая плита или пеноблок, чтобы конструкция была более жесткая. Ну, вот, потому что если приложить немножко усилий, видно, что эта стена трясется, выполнять какую-то последующую отделку, соответственно, возможны трещины. Это будет потом визуально видно. Поэтому мы советуем ее демонтировать и построить основательную, полноценную. Электрика выполнена от застройщика. Вот сейчас вы можете наблюдать со собранным щитком. Подписано, какой автомат за что отвечает. Соответственно, в данной квартире мы будем электрику делать заново. Это будем все демонтировать, переносить щиток. Если вы берете эту квартиру для сдачи, то есть вам нужен здесь эконом-ремонт, этой электрики достаточно, которая сделана. Мы прошлись по всей квартире, все розетки работают. Во всех санузлах выполнены коробки уравнивания потенциалов. Вот вы можете сейчас их видеть. Также выведены розетки под роутер, что очень удобно. Нередко такое встретишь. Пожалуйста, вы сейчас видите кухню. Розетки перед фартуком, розетки под варочную панель, розетки под вытяжку. Уже все готово. Выведено освещение с патронами. Теперь пройдемся по водоснабжению. Здесь уже выведены водорозетки. В данном случае это под стиральную машину, под унитаз, под майдадыр или раковину и под ванну. Здесь будет делаться фальш-стена, металлокаркас, вшиваться в 2 слоя гипсоволокном. Сейчас ширина 180 см, после фальш-стены будет 170 см, пойдет стандартная ванна. В данном случае уже вся разводка выполнена. Если вы захотите добавить сюда бойлер, то это можно сделать без проблем, поставить тройник и вывести, соответственно, концы под бойлер. Добавлю пару слов по поводу канализации. Соответственно, здесь никаких труб мы не видим. Соответственно, есть стояк, в данном коробе находится. Ее здесь надо проводить от крестовины по углу. Сделаем разводку канализации. По поводу полотенцесушителя, выводы водяные под него здесь не предусмотрены, поэтому в данном случае он может быть только электрический. Пару слов скажу про вентиляцию. Если у вас нет специализированного оборудования для проверки, то можно воспользоваться обычным листком. Мы его берем, прислоняем, и становится все понятно, работает у вас вентиляция или нет. Застройщик позаботился о красоте фасадов, соответственно, подготовил место для установки блоков кондиционера. Сейчас вы можете посмотреть, здесь вполне вместится 2 блока. Также он запретил делать дренаж на улицу, а нужно его делать в общую систему канализации. Соответственно, у нас он пройдется по стене и будет уходить в большой санузел. Минусы в электрике, которые мы нашли, это нет вывода под кондиционер. Соответственно, вам нужно будет делать отдельный провод, подводить его к кондиционеру и, соответственно, его запитывать. Застройщик этого не предусмотрел. Если вам нужна приемка квартиры от застройщика, обращайтесь в нашу компанию. Мы сделаем это абсолютно бесплатно. У нас есть свой чек-лист, по которым мы проверяем новостройки. Есть специализированное оборудование. Мы сделаем это абсолютно бесплатно. Звоните, и наш эксперт приедет к вам.